Сегодня попробую убрать скрип в ручке КПП, или еще как называют, кулиса. Разбираем. Наблюдаем, что у нас смазка есть. И все равно скрипит. А скрип происходит не здесь. Скрипит не сам рычаг КПП, где я думал он будет вот двигаться. Вот есть шар. И вот через эти белые второпластовые кольца он крутится. И поэтому, скорее всего, в основном причина бывает здесь. Либо они изношены, либо там нету смазки, либо рвется пыльник и вымывается все оттуда. Проблема, скорее всего, у нас кроется чуть ниже. Перебрался под низ машины. Здесь втулки все сухие. Смазал, засунул болт. Собрал все на место. Проверяем. Ничего не скрипит. Работает тихо.